Thank <laughs> you А потом еще идет в да. это, да? да? Она выступает немножко, я уже не помню. Да, да, да. Я не думаю, не ее.

Я думаю что единственное где будут проблемы по сдаче срок это вот здесь берег укрепления потому что там нельзя нарушать технологический процесс потому что это берег, это небезопасно, это лестница, поэтому там должны выдержать практически всю эту технологию, сколько должен бетон высыхать, сколько там идут закладные, поэтому здесь нарушения не будет. Ну, если будет позже на неделю, ничего страшного по лестницам. Но пляжно-парковая зона и вот этот центральный вход, арки, это все будет сдано в первых числах июня. Я думаю, что мы как спланировали, что к открытию сезона пляжно-парковая зона – будет сдана. Поэтому я здесь практически каждый день этим занимаюсь и поставлена задача перед строителями. Я думаю что мы вовремя сделаем проведем все работы и я сам знаете такое вот, предвкушение в ожидании сдачи этого объекта, потому что это, это так как я понимаю, так как я вижу его, так как я себе его представлял, это должен быть просто очень красивый такой участок нашего города. Я думаю, что людям понравится, жителям нашего города, отдыхающим, что здесь будет, в этой зоне будет центр отдыха нашего города. Я думаю, что в летний период вот люди с площади, с площади центральной, с проспекта Ленина, они перейдут сюда и с детьми, потому что здесь будут все условия и для детей, здесь будут спуски для колясок, где не будет никаких проблем и лестницы прямо к морю, поэтому, скажем так, все в ожидании, что этот объект будет сдан э, в срок. Мы здесь планируем сделать э, красивое шоу открытия. Я думаю, что здесь будет играть духовой оркестр, что здесь будут э, танцы под духовой оркестр, здесь будет э, отрабатываться целая программа. Я э, планирую, что здесь будет э, одна из площадей нашего города, потому что сейчас мы работаем над площадью Шевченко, где сквер Шевченко. Мы эту площадь, территорию еще немножко расширим, поэтому это будет малая площадь, есть большая площадь, и это будет третья площадь, где здесь будут проходить тоже и концерты, и какие-то мероприятия интересные в летний период. И я живу, что центр отдыха и всех развлечений, Будет именно здесь в пляжно-парковой зоне. Сейчас мы еще немножко доработаем это наши детские площадки, то, что мы как бы сдали уже э, в прошлом году, доработаем, сделаем центральный вход возле Миллениума. Э, он будет такой же, как э, вот этот центральный вход э, напротив Робин Бобина. И я хочу, чтобы это был целый комплекс. Здесь будет работать специальная бригада, здесь будет э, от Сервиса работать целое подразделение, которое будет этим заниматься круглый год. Поэтому э, здесь должны быть специалисты быть, и сантехники, и электрики, и э, с, э, люди, которые будут заниматься озеленением э, и так далее. Понимаете, будем делать видеонаблюдение, потому что, к сожалению, не все так хорошо, как хотелось бы. Вы знаете, что здесь за на набережной посрывали все урны, кинули в море, фонари побили, кабеля повыдергивали. Ну, кому-то это просто как бы развлечение такие в лапках, знаете. А а нам приходится потом это все ремонтировать, делать. Я всегда обращаюсь к нашей молодежи и говорю, не надо ничего строить, только не мешайте. Не разбивайте, не бейте то, что создается руками и с бюджета бюджета нашего бюджетом нашего города. Сейчас мы на этой центральном входе только на центральном входе будет 26 фонарей. Это будет освещаться и беседки, это будет центральный вход, это будет просто вот это вся, вся линия от улицы Приморской аж до моря и с двух сторон. Поэтому освещения будет много. Я говорю, что это будет, здесь будут целые службы работать на этой пляжно-парковой зоне. Скажите, пожалуйста, загальную вартость данных работ? Я сейчас не могу вам даже сказать, потому что эти э, сегодня с курсом доллара, с ценами, э, экспертизы, мы постоянно передаем на экспертизы, цена меняется, экспертизы э, другая, и идет увеличение на, скажем, на, на работы. Поэтому ну, я думаю, что это исчисляется миллионами за рахунок бюджета мест. Но ну, я, поверьте, здесь кто-то скептически относится, кто-то по-разному к этому подходит, но я абсолютно уверен, что это для города надо. Это, это лицо города, это, ну, это море. Нам природа э, дала море, и мы э, до конца не используем это море для нашего города, для привлечения туристов, для привлечения жителей, чтобы к нам приезжали люди. И вот эта пляжно-парковая зона, это как соединиться воедино с морем. Пляж, море, пляж, отдых, пляжно-парковая зона. Поэтому я думаю, что наши, жители нашего города, когда к ним будут приезжать гости, они будут, вот я уверен, на 100% они будут сюда приходить своими гостями. Они будут, вот радоваться, наслаждаться и показывать красоту нашего города.